магия кино. Наташек собрала сама шкафчик. Не надо, как вот это вот так вот. Сейчас только поймет, как Вот ставить. этим кончиком, да? Правильно? А каким ты кончиком будешь закручивать? Вот, молодец. Вот так вот, Видишь, да? как четко складывается. Так, теперь что? Магия кино. Сама шкаф собрала. Вот. Да. Вы рождены, чтобы сказку сделать были. Вот так вот, да? Я же тоже хочу. Ровно. Все, хватит или еще? Ну, чуть-чуть. Молодец, теперь тот. О! Мы рождены, чтобы сказку сделать были. Да-да-да-да. Я все умею, я все могу. Да-да-да-да. Еще? Да. Хорош. Ух! Вот, сама шкаф собрала. Ну почему? Ну не сама, но с твоей помощью. Виноград. А на горе Арарат расцветает виноград. Ара-ара, Арарат, расцветает виноград. Доча моя в детстве эту песенку пела. И пела, знаете, вот тут ветер с моря дул, нагонял беду, и сказал ты мне, больше не приду, видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты. Вон, гляньте, какие цветочки. А, хожу только, гляньте. Ну, это моим друзьям, кто меня не знает, я показываю свои владения. О, розочка моя красавица. Зачахла, бедная, я ее поливаю. Времена пройдут, годы пролетят. Первую любовь не вернешь назад. Видно не судьба, видно нет любви, видно надо мной, посмеялся ты. Так, ой, смотрите, еще гляньте, мама собрала. Это на семена, это огурцы. Вот петрушечка. Вот уже когда последнюю банку консервации сделаю, вот тогда я и заморожу, если что, буду замораживать. Так, перчик тоже у меня еще краснеет. Так. Хозяйка Оленка. Помидорчики, Украина, Днепр. Расцветай, Украина, цветы, моя рідна земелька. Люда, а что так тепло одета? Что было холодно. Знаете, какая тепло одета. А что ты купила? Заинька? Что ты купила, Заинька? Не поверишь. Ну? Раков. О. Тебе что, можно? Ты мне креветки купила? Да. Да, можно. И как одета я, и как одета Люда. Кстати, утром очень сильно холодно. Я тут убираюсь немножко. Уже сильно устала, уже почти вечер. Будем отдыхать. Ой, фу, шкаф-купе собрали вчера. Так что вот такой вот отчетик маленький. И обязательно будем кушать креветки. Выложу видео. Нам есть что сказать вам, мои дорогие друзья. Сейчас скажу, Людочка поздоровалась с вами. Доченька, солнышко, поздоровайся с подписчиками. Расстроенная. Чего ты расстроена? Ну, кажется, что Нина бегает. Мне тоже постоянно кажется так. Что-то она не приближает. Это я сама себе. Не расстраивайся, Люда. Ну что теперь сделать? Вторую неделю расстроенной. Ты поздоровалась, отвернулась от нас. Так я видео заканчиваю. Привет, Жень. Как дела? Как дела? Я говорю, как дела?
Масло. Как дела, масло? Понятно. Короче, все расстроенная, потому что она постоянно в работе, А дома ей же, естественно, не хватает. Ой, глаза слезятся. Ей не хватает Ниночки, конечно же. Кадиллак. Всем привет. Всем привет. Когда вот Люда стоит. Вот. Ой, как красиво. Работы полно. Нога опять у меня болит. Сейчас я шкаф-купе протру. Так что мне раки ставить варить, да? Я сама. Я сама. Так, ну что, ребята, значит, до следующего влога мы обязательно с вами еще встретимся. Будем кушать раки и поговорим с вами. Нам есть что Что у меня с сказать. прической? А что у тебя с прической? Ты красивая. Все у тебя хорошо. Ты умничка. Ты просто что? Расстраиваюсь. Ты расстраиваешься? Ну. Ребята, я стараюсь вам это все каждый день же не рассказывать, но вы же понимаете, Люда дома редко бывает и ее гнетет. Ладно, дорогие друзья, до новых встреч. Я вам тут немножечко попела, надеюсь, подняла настроение. Хочу сказать моим друзьям, ребята, извините, что не появляюсь пока у вас, пока ничего не пишу. Правда, я замоталась, столько много времени у меня, много времени забирает все эти уборки, все эти дела. Обязательно завтра я себе посвящу, себе любимой посвящу день. И обязательно зайду к вам, как потолок все портит, да? Обязательно зайду к вам, и мы с вами обязательно пообщаемся. И я всем передаю привет. Но я не прощаюсь. Я не прощаюсь. Последние огурчики. Какие хочешь? Ты, жиропас, одно кушает, одно кушает. А что ж ты там кушаешь? Рыбку, рыбку, мальчик. Какое блюдечко у него мама нашла трогательное. Артистка. Что за сорт это помидор, да? Это вообще я в шоке. Гляньте, как слива. Но я их использую везде. Так, мама уже огурчики, гляньте, пособирала. Не пособирала, а тут кто знает. О боже, гляньте, что делается. Короче, водыля вот эти поубирала. Ребята, я же гибискус или короче, я не помню название. Смотрите, мне говорили, что в этом году не зацветет. Смотрите, как красиво он цветет. Я его связала. Вот, смотрите, вот еще будут. Вот вам и сентябрь. Вот вам и сентябрь. Какой. Ай, красота. Вот розы я купила удачные. Много лет была неудачная, это удачная, что цветут круглый год, хотела сказать. Вот это вот, если будет зима теплая, до января будет цвести, ребята. 100 пудов, как в том году. Вот это вот не хочет почему-то. И вот это вот зачахло. Это только в мае цветет. Я даже не знаю, это вьющаяся, наверное. Попробую ее обрезать. А вот в этом году купили вьющуюся крымскую. Вот. Надо будет подвязывать ее наверх, и будет красота. От этой травы я буду избавляться, ребята. Лучше я вот такую вот посажу красивую. Смотрите, какая красивая. Какой цвет. А от этой травы буду избавляться, потому что, ребята, ну, большие, очень сильно большие кусты. Она дает, разрастается. Но это я выкопаю. А вот эти вот, смотрите, что садили мы с Людочкой. Даже и не видно их. Вот одна, а где же вторая? А вот вторая, конечно, травой забита. А, что я хотела у вас спросить, ребята. Кто знает, говорят, что на зиму надо ее укутать, накрыть, да? Вот кто знает, напишите мне, пожалуйста. Потому что мне продавец что-то говорила, а что? Ой, ну, ай, красота, смотрите. А, красота. А Гриша наклонился. А Гришенька наклонился. Гляньте, ай-яй-яй, мой мальчик. Мой мальчик наклонился. Мой красавчик. Сейчас я тебя подвяжу. Сейчас я тебя подвяжу. Мой красавчик. Ой, мой красивый какой. Вот это он дал жизни, гляньте. Вот это он дает жизни. Вот это я понимаю.